Так, заехала еще одна китайская Uno с таким повреждением. Из запчастей крышка багажника и правый стопак и усилитель. И задняя панель с предыдущей Solana. Даже не знаю, с чего и начать. Такое ощущение, что придется еще и восстанавливать заднюю панель. Ни разу не битая, дырки на багажнике, колпаки расточенные. Завод-изготовитель. Здесь тоже. Так, Лифан. Выставили машину в уровень и поделили пополам. Тут средняя клипса. Средняя клипса. Здесь средняя клипса. Даже на ригеле капота все стоит нормально. Выставляли, вернее, делили машину пополам двумя лазерами. Наверху на потолке лазер сошелся. Если видно будет, не знаю. И здесь по меткам все сошлось. И посмотрим, что у нас по задней крышке показывает. Насколько, куда. Так. Задняя крышка чуть-чуть смещена. Посмотрим. Так, берем по краям. Так, 63. Сейчас она ведется резкость. Тут получится 31,5. Значит, панель в центрах. Панель в центрах. Смотрим по уровням. Так, что у нас показывает? Ладно. Так, 43. 43. Линия бампера. 43. Ну, как книжка пишет. Значит, панель мы менять не будем. Будем извращаться. Так, 14. 14,1. Так, здесь 13,8. 13,8. Итого это получается, что стану чуть больше. По зазору чуть-чуть как раз просится приподнять.
принципе, все нормально. По низам. Так, 104 должно быть. Кронштейн сдвинутый. Как я мерил, 46. 46. И от этого 46. Значит, панель центра. Ну, все хорошо. Крышку чуть-чуть сдвинуть. Все будет окей. Так, после перемерки того, что у нас есть, которых запчастей нету, решение принято восстанавливать панель заднюю. Восстанавливать.
достойненько. Телефон набран. Собран. Тараску. Лифан после покраски снизу. Так, помажем сейчас, помобилим, будет как новая машина, не бита, не крашена. Огонь. Сейчас я сверху. Вон оно все, блядь. Яркий свет, яркий свет. О, да его вообще здесь нет, да? Ладно, перед мойкой. Ровно. Помоют, почистят.